Я, у нас были в городе проекты, мы танцевали, мы пели. Хотелось вот после зимы, весной, что-то подарить городу яркое, необычное, того, чего не было. Потому пришла идея сделать мюзикл стиляги. Вот. Он яркий, красочный, сказать, стильный. Пригласили также, уже говорилось, Виталия Таганова, он будет помогать, он будет, он сегодня должен был быть, Пожалуйста, немножко не получилось у него, он снимается сейчас в фильме, приехать сегодня быть на пресс-конференции, но он обязательно, он будет 16 числа, здесь у нас будут репетиции, неделю проходить, потом он приедет 25 числа или 24 и будет здесь, мы обязательно, как бы, я думаю, еще встретимся. Также приедут еще с ним все Участники, которые принимали участие Украина слезам не верит в проекте, который был на новом канале, это Юлия Делмашец и Владимир Кожевников, который стал э, победителем этого проекта.